Центр розвитку дитини «Дзига» нам довіряють найцінніше. А що таке дружба? Дружба це коли один чоловік і другий чоловік вони дружать. Дружба це значить любитися навсегда. А у тебе багато друзів? Там немає, тільки у мене папа і мама. У меня только один Никита еще есть. Один Никита. Это друг. Да, мой друг Никита. Дружба ⁇ это когда находишь много друзей, с ними дружишь и играешь. Дружба ⁇ это когда ты с мальчиком или с девочкой дружишь, там разговариваешь. Ну, дружба ⁇ это когда урота не суется. Если вы возлюбите себя, вы не должны выходить. А у человека должно быть много друзей? Сколько? Да столько. Да столько. А у тебя сколько? У вас много. У меня 10 с половиной друзей. У меня столько, да столько подружек и и мальчика. Мальчика, особенно ты. Антон, Андрюша и еще папа. Родина – это семья. Семья – это значит труд, когда много людей. Как семья – это когда все когда всех много. Родина цел. Ну, там я муж, жена, ребенок, все. Дедушка, и бабушка, и тетя, и дядя. Угу. Семья, это когда дружат. Ой, то есть, когда все соединяются дур, вот так соединяются. Пласка, навіщо люди одружуються? — Щоб друг друга любити і щоб у них були діти. Не знаю. Тому що їх люблять і завжди люблять, щоб народити дітей, а потім діти будуть народжувати. Ріку. Щоб любити. Щоб знати, вони одружені або ні. А вони що це знати? Ну, щоб не хто біль... ну, якщо якщо мальчик важенівся і щоб він не міняв жену. А скажіть, будь ласка, навіщо люди носять ходи? Щоб їм було добре і вони ж не будуть ходити голі. Тепло им было. А ты зачем одеваешься? Ну, чтобы мне, мне тоже, чтобы тепло было. Одежду? Потом. Все не смеясь на двух душку. Все было им не холодно или не жарко. Ну, чтобы было, было тепло и куда сидеть. А что пить? И тем не было холодно, и они не заболели. А с чего вы делаете? Из нитков. Я коточку... Ну, всегда, всегда, всегда я был в военную... И... и пойду... Котку во военную. Додвое шаф. И ваюшки, И куртку И шапку. С коточками. Красивую. Вот это вот, у меня вот это вот красивое. Ваша бабка сама любит? Да. И Ты модно одеваешься? Да. И мама модно одевается. А что ты любишь? Футболку, шорты, шлепанцы, э, перч... когда в зиму, курку, э, шарфы, э, перчатки, шапку. А скажи, пожалуйста, Маленька людина і доросла людина. Mm -hmm. Чим вони відрізняються? Що вони одна менша, а друга більша. Просто його дочка. І мальчик. Бо дорослі більше, а ми менше. Вони, вони старше наш і ходять на роботу. Робота це коли щось робиш. А для чого? Ну, щоб не було. Без ладу. И все такое-такое. Работа, это, там працуют взрослые. Работа, это там, где прорабатывают какую-то профессию, и им дают деньги. Работа, это когда деньги зарабатывают. Ну, чтобы на пляж, и, и в парк, и в аквапарк пойти. И папа мне купил новое платье. Это уже старое, он купил новое платье с очками. А да, какое он красивое? Да, я красивое, красивое, красивое. Я еще не видел. Ну там сладкие шоссе. Ну, мне больше нравятся кексики домашние особенно. Ну, я в детстве язычок любил, а сейчас уже нет. Я с бутерброды, казы и красный суп и бой зеленый. Папа он готовит пироги. Да. Еще студии он готовит. А часто готовит? Не почти. Когда Андрюша приходит, он часто так приходит Андрюша. Это друг? Да. Спасибо. Ну, не подобается спагетти и сгорчичу и соусу на помидорным. Так размешать. и гречка. А с чем? и с печенкой. Ну, и все. Я курсов. кусал я из паночки, когда я был маленький. А когда я выезжаю, я просто прямо настоящую езу. Язычок. Это наш язык. А ты умеешь что вот хват, я не умею. У меня есть папа и мама. Это мои, это мои подруги. Они все сами готовят. Папа и мама. А кто вкусный? Папа и мама? Язычок, колбаска бутерброд. бутерброд не люблю. Еще колбаску какую-то. А, не знаю. Но даже я люблю морковку. Еще. И краксбурги. Партнер проекту Центр розвитку дитини Дзига. Нам доверяют найти нишу.